Всё, давай собирайся, сейчас пойдем к врачу. Зачем к врачу? Алиса сказала, что тебя надо сводить к врачу, потому что ты болеешь, надо провериться. Хочу к врачу. Надо? Ну ладно, буду собираться. Тем временем в больнице. Так, что это за очередь такая? Мы всю эту очередь будем ждать? Ничего себе! Спустя полчаса очередь уменьшилась. Здравствуйте, проходите вперед. Нам нечего спешить, да? Да. Спасибо, просто мы торопились. Шли, Миша. Нас пропускают. Спасибо, спасибо. Все, Миша, главное, не бойся. Не страшно. Бойся, все, давай, проходи, давай. Здравствуйте. Что случилось? С чем пришли? У него сопли да кашель у Миши вон. Ну да. Ну что, давайте, проходите. Сначала измерим ваш рост. Проходите и становитесь вот сюда. Вот я измерю ваш рост. Итак, 28 сантиметров. Ничего себе, я высокий. Так, давайте, мамочка, ой, сестра, выходите. Мы с Мишей сами побудем, он мне все расскажет. Хорошо. Ну так, Миша, что с тобой случилось? У меня кашель да шопельки. Ну, сейчас мы это исправим. Ну и так, сейчас я достану таблеточки и лекарства. Нам пригодятся вот такие вот таблеточки от кашля. Кагацел. Так, это у нас были таблеточки. Ну а здесь мы возьмем Снуп. Брызгалку от кашля. Я тебе предлагаю еще пить вот такие вот витаминки. Ого! Это все вам я сейчас упакую и вам отдам. И напишу еще справочку. Сейчас все положим. Все вам выпишу. Когда, что. Вот, держи, передай своей сестренке. Сейчас я вам выпишу справку и лекарство. Держи, Миша, свою справочку. Отдашь тоже сестренке. Миша, ты молодец. Для этого я тебе дам сюрпризик. Вот такую вот наклеечку. Держи. Спасибо. Еще, Миша, держи вот такую вот азбуку. Лекарствами и простудами. Спасибо. До свидания. До свидания, Миша. Лиливка, держи. Это вот мне все выписали. О, Господи, как много. Да хорошо. Спасибо, доктор. До свидания. Мне даже подарочек подарили. Мы придем домой, все посмотрим, ладно? Пока-пока.